Раскрыл ли он в тебе какие-то новые понимания? Ну, раньше я заряжала воду, занималась очищением воды, очищением помещения, но это происходило так более напряженно, что ли. Мне приходилось настраиваться, как-то, ну, больше времени просто на это уделялось. А сейчас я понимаю, ну, это, наверное, связано с доверием к себе. Я понимаю, что это делается очень естественно, что ли. Не надо прилагать каких-то надусилий над собой. Это просто естественные процессы. Вот, просто, ну, это дело тоже в уверенности в себе и в вере, в доверии ко Всевышнему. И себе. И себе, да. Спасибо огромное. Спасибо вам.